привет короче сегодня мне прикол такой короче рассказали сегодня мне короче короче жмуржишь лежит в больнице но на продолжение группа ну как бы лежит, лежит, чтобы группу продолжить. Ну и короче, у него же сестра получается в, в этом, в Польше, и брат в Германии. Но он просит у них постоянно клянчить бабки там, потому что у него есть проблемы действительно с сердцем. У него же группа по сердцу, по ожирению. И клянчит бабки. И какая ситуация? Но сестра с братом бабки не дают, потому что ну как бы сестра знает, что это крыса. И что он, короче, надо с бабки, он потратит не туда, куда надо. А вот с братом была такая история. Он поехал к брату, брат нашел ему работу, все помог, устроил на работу. Ну, как бы его там где-то какой-то шлагбаун открывать в охране. Ну, в принципе, для жмурата оптимальный вариант. Уже примел бы, бы гражданство. А что он сделал? Пока туда-сюда брата дома не было. Подмотался все бабки, пошел, проиграл в автоматы. И брат его ломанул. Много лет с ним не общался, но это он типа с ним, ну, пожалел его, говорит, ну, реально. Тот говорит, я болею, лежу в больнице, как бы мне нужно лечить сердце, бабок у меня нема, э, и, ну, как бы помочь. Э, ну, брат смиловался, говорит, но ситуация какая, говорит, мы бабки с сестрой высылать не будем, потому что ты их не туда потратишь, а проконтролировать мы не сможем. Э, они говорят, как, говорит, да, давай, короче, это, Давай, короче, приезжай к нам на лечение. Ну, короче, а за гран паспорт у Вовы, короче, мусора забрали, короче, еще, ну, это давно еще, ну, как бы, блин. Я думал, он уже восстановил этот паспорт, восстанавливать, ну, раньше там 7 дней было, но сейчас в связи с ситуацией, то есть, как бы, ну, 2 ну, недели сейчас делают, там, 2 недели, 10 дней. Ну, он, короче, он, короче, говорит, я делать не буду, я пойду заберу. Вот это ж там голосовые присылал, говорит, я буду валиться. Я, говорит, заберу, я, говорит, буду там крепить легавы, ходит. Легавые прикол тянут, но ну смеются с него. Отправляют его с одной инстанции в другую. Он пошел в суд. Сюда вернулся, пошел к легавам. Потом обратно. Ну, короче, там все ненависть в Лас-Вегасе. Вы узнаете, еще тут паспорт. Ситуация в А, и сказал еще Вова Босс, что написал на меня заявление, и мне это подтвердили. Кирабинеры, что, что короче это, что короче Вова Босс э, как сказать что Вова Босс э, написал на меня заявление, а что в заявлении сказано, что типа шибля ему отдал паспорт, что якобы я паспорт его забрал уже, когда суд суд налаживает арест ну там на все, что было там изъято, И, то есть якобы я уже забрал все, я действительно там все забрал, но паспорт его не могут мне отдать в априори, почему? Потому что э, ну, о, о, документы такие дают только владельцы. Э, то есть как бы, и он говорит, я написал заявление, чтобы меня мне дал паспорт. То есть а, прикол да, мы, мы, говорит, ну да, говорит, конечно, это, это правильно. Ну, типа, хотя тут, ну, то есть Вова, это, ну, то есть, ну, вроде бы взрослый, да, мужик, сколько лет ему, ну, так ты узнай, подойди там у кого-то, ну. любого кого-то знакомого там ну, или как или там в суд просто в секретариат подойди как как что написать какую-то заяву чтобы там отдали эти документы то есть реально штем полностью атрофирован полностью ну, атрофированная такая голова и ну, прикол сетян вы услышите эти голосовые А вы пишете, коза удрала на трассе очком торгует. Если вы за Шольца, ну я хотел бы узнать информацию, где он и хорошее финансовое вознаграждение. То есть, что реально, если информация реальная такая, где он есть, ну как бы, блин, то нормальное финансовое вознаграждение, если, если он реально там есть, не там история, что там соснял какой-то штемп и рассказывает, что я там Винница видел его в Виннице, хотя Шольц был в Козятине, то есть я знаю его по шагу. Просто сейчас он где-то там запил, пропал, но факт мне это ненадолго, я думаю. Ну, то есть кто даст какую-то инфу, то есть кто даст какую-то инфу по Шольцу, пишите в личку, мы договоримся и все будут, все будут довольны. А, еще слышал там, э, мне скидывают же нарезки тоже там вот этого, э, баб... ну бабушки вот этой несчастной э, испанской. Ну ситуация какая? Пацаны, ну как, смотрите, как я мог бы, если он говорит там, рассуждает, что я кого-то сдал якобы. Ну как я до сих пор с этим человеком могу быть на связи? Как я могу, как я могу... Э быть при общих делах. У меня, я был при общих делах. У меня было черное и общее в лагере. Просто жил я на санчасти, потому что там было удобнее. Это было комфортнее, чем в бараке. 50 рыл на ушном, что ты базаришь по телефону слушать. То есть, почему я жил на санчасти? Это, ну, не каждый мог, не мог бы решить так вопрос, чтобы так жить. Факт, тут суть не в том. Суть в том, что, ну, как же я был при общих делах, при всем, если я кого-то сдал и меня простили. Ну это бред больной головы. Это нереально информация. Даже кто по житухе понимает, это бредово. Это раз. Откуда он черпает информацию? У меня когда-то был такой друг детства. Мы когда-то дружили, там в школе вместе были. Коля Житниченко. Мы с ним были в школе, дружили вместе после этого. Но он, не знаю по каким причинам, то есть я... Я ну, с ним нигде не ссорился, нигде не пронес в его сторону. Но ну, он что-то начал сикалиться с бабушкой Сесильдой. И вот это же он там общается еще по старинке там, с, с какими-то там, ну, непонятно с кем. -то. Ну, люди нормальные с ним не общаются. То есть я и таких не знаю. И вот это он сыпет эту информацию бабушке Сесильде. А бабушка Сесильда там вот это э, насыпает. Ну. ну, я бабушку Сесильду воспринимаю как вовуч мура. То есть это такая именно, это именно такая годила смешная гадзилла. Но двух, трешка, трошка, там, Ну, Ноутбук трешка, прошка, Ирка на полиграфе показала. Ноутбук трешка и все показала. Ну, то есть это, ну, что тут говорить? Так что, пацаны, всем дай Бог здоровья. Скажи, пожалуйста, Артуру, хай віддасть мені за він мені сьогодні. Не йду в поліцію. Скажу, що по поділу забрали тоді, хай мені поліція тоді віддасть. Я вже в поліції, перезвонив, що мені робити. або писати заявлення на нього, щоб віддав паспорт, або хай сам віддасть. Хорошо, я в суд, яка там суддя була. Це ж не Людмила Миколаївна була, як там хуторна була, яка тоді, ну, яка рішала це все. Скажи мені, будь ласка, щоб я знав, до якого судіти. Я тоді не пишу, поки на нього. Я з поліцією уходжу. Добре, давай. Ну, зараз я піду в суд і узнаю, чому вони не віддають мені мій паспорт. Я зрозумів, зараз я буду в суді, узнаю. Кажуть тобі, що просто сюди на походу бути, щоб мені віддали його. І я зараз сам зможу взяти. я не знаю. Я був у поліції, заявлення написав, що він мене забрав і не віддає. Ну зараз подивлюся в суді воно буде, не знаю. Я розумію, що особисті речі йдуть власнику. Скажи мені, власне, хто був слідчий, і лікі суддя, щоб я зараз пішов, щоб я зараз не бігав, то не їздив на такси, не останні гроші. Я все одно це зроблю, то тобто, я це вже це задумав, це зроблю. Мені потрібен мій паспорт. Ілі скажуть, що він в суді його не видають, то вони повернуть, я почекаю. Іли хай та собака віддасть. Короче, я зараз йду в поліцію до цього Кабанчука слідутеля, а віддає мені мій паспорт. А ні, піду в суд, буду до нього писати бумаги, тобто, йому зараз понравиться. Адвоката візьму. Коротше, буде все чітко. Поки в мене настрій є, то треба ти робити. Давай на зв'язку. А ті собаки скажуть, що це складно. Это хорошо, что ему не дали его, потому что я очень злий на него. Не знаю, Судівні сказали идти до него. Наверное, начальник речевых доказов.